По указу главы КЧ Рашида Тимрезова о введении режима повышенной готовности в регионе провели усиление выездной амбулаторной службы сотрудниками отделений профилактики. Плюс работа медорганизаций переориентирована на приоритет оказания помощи на дому лихорадящим больным с респираторными симптомами, которые посещали ранее места, где зарегистрированы случаи новой коронавирусной инфекции. Плюс пациентам старше 60 лет. Вызова принимаются с утра, выезд врачей бригад с 8:30. Сформированы у нас бригады, доктор с медсестрой выезжают в среднем на одного врача вызовов 35-40 и обслуживаем с утра до вечера.